Ходил к нам в клинику мужчина с немецкой длинношерстной овчаркой по кличке Вайс. Неземной красоты собака исключительного интеллекта. Пес был воспитан как военная машина, беспрекословный, отличный защитник хозяина и очень нежный и ласковый. Сказать, что мы все любили Васю, это ничего не сказать, мы его обожали. Хозяин тщательно следил за его здоровьем, и, в общем, видели мы его достаточно часто. То ушко заболит, то глазки, то когти постричь, то прививку поставить. Или просто приходили в гости за вкусняшкой. И вот интересная привычка у него была. Когда ему ставили укол или делали неприятные процедуры, он аккуратно брал зубами штанину врача или хозяина и зажмуривался. Терпел он так. Но вот на 14-м году жизни Вайса был диагностирован рак. Почти 2 года наш персонал и хозяин Васи каждый день боролись с настигнувшим недугом. И каждый день он брал в зубы то штанину, то рукав, ту нижнюю часть рубашки и все так же зажмуривался. Но рак есть рак. Рано или поздно он берет верх и побеждает. И вот 6 утра. Звонок. Вася уже не встает и воет, закатив глаза, говорит хозяин. А я слышу в трубке его вой. Отправляю коллегу к ним домой, капельница, обезболивающая, анализ крови. Коллега возвращается бледная, в слезах. Даем анализы в лабораторию по ЦИТО. Через 2 часа получаем результат. Васе осталось совсем немного. В 6 вечера опять звонок и долгий разговор с хозяином. Я больше не могу смотреть, как он страдает, воя от боли. Уколов хватает на час. Он поспит, но сейчас он продолжает выть. Я привезу их к вам усыпить. Я говорю хозяину, что я жду их, кладу трубку и начинаю плакать. Напарница тоже ревет. Приезжает хозяин с супругой. Заносит Вайса на руках. Я не выдерживаю от вида когда-то огромного, мощного красавца, который превратился в скелет. Хозяева просят разрешения не присутствовать при эвтаназии и уходят на улицу, ожидая нашего приглашения. Все органы у Васи отказали, только сильное собачье сердце продолжает упорно качать кровь по организму. Ставим внутривенно наркоз, и он засыпает. Прекратил выть, уходит и судорога. Еще доза наркоза, и сердце покорно сдается. Вась тяжело вздыхает, и этот вздох становится последним. Все, говорю напарнице, обе плачем, утираем сопли и опять плачем. Иду звать хозяина, и вижу, как строгий мужик, который прошел через жизнь длиной в 15 лет, бок о бок с другом, который каждую минуту боролся за его жизнь, сидит у крыльца и рыдает в голос. Я говорю, что Васе было не больно, что он просто уснул и прочие соболезнования, и все сквозь слезы и сопли. Хозяин благодарит, что мы были рядом с Васей в этот тяжелый момент, клянет себя за то, что не смог быть с ним до конца и смотреть на его смерть. Забирает Вайса, завернув его в плед, и уезжает. И вот проходит несколько недель. Приезжает молодая пара с 2-месячным щенком немецкой овчарки на прививку. А этот мальчуган сильно напуган. Подхожу его поддержать, успокоить, пока коллега будет колоть. И тут щенок хватает меня зубами за рукав и сильно зажмуривается. Даже не пискнув на укол. А я начинаю плакать. Привет, Васька. Я так скучал.